Меня, как глину, ты достал из ямы моих пороков и греховных дел, как глину мял священными руками и на мою податливость смотрел. Я, как могла, тебе сопротивлялась, рвалась неудержимо в прежний мир, но постепенно плоть моя смирялась, и ты меня водою окропил. Водой живой любви твоей и веры создал баланс, чтоб вылепить сосуд, и положил на круг гончарный тело мое греховное, свой продолжая круг. И начал круг вращаться вместе с телом. О, как страдала собственная я! Оно ломало глиняные стены, но снова ты ложил на этот круг меня. Чем больше я смирялась, тем прекрасней сосуд воялся у тебя, Творец. Ты убирал былые страсти и шлифовал бесформенную плоть. Ты знал один, каким сосудом стану. Ты видел мое сердце изнутри. И перетирая в пыль мои страдания, ты в глину добавлял святую соль. Ты шлифовал характер в испытаниях, формировал смирение, любовь. Перетирая в пыль мои страдания, ты в глину добавлял святую соль. Ты словом утончал в сосуде стенки, чтоб он звенел, неся благую весть, и форму придавал рукою крепкой, счищая гордость святостью и лесть. Нанес рисунок слов святых завета, чтоб после обжига они могли сиять, и, освещая душу нежным светом, поставил, как Творец, свою печать. Я на кружале до сих пор ваятель. Ты трудишься, не покладая рук, чтоб не было на мне греховных пятен, чтоб стал святым изящный мой сосуд. Тебе я благодарна, что ты нашел мой глиняный кусок, бесформенный, сырой и в темных пятнах, и видел в нем значение и толк. Хвала тебе за труд огромный и за терпение великое ко мне, за то, что я дышу твоей святой любовью, за то, что я жива благодаря тебе.